В Энергодаре в выставочном зале на набережной открылась выставка иронической графики карикатуриста Сергея Семендяева под названием «Почти без слов». Вниманию посетителей представлены 40 карикатур на актуальные современные проблемы общества в области политики, семейных отношений, медицины, армии и другие социальные вопросы. Семендяев – это известный украинский художник-карикатурист. Сам художник называет себя больше карикатуристом, так как в его понимании это что-то между художником и философией, так как карикатура – это прежде всего мысль, а исполнение – это уже дело техники. На его работы невозможно смотреть без улыбки или смеха, что пытался художник донести до зрителя. Всевозможные разные юмор, и медицина, и политика, и нынешняя ситуация в Украине здесь изображена. Вот все работы без названий, что, возможно, будут какие-то вопросы создаваться, но названия они не нужны. То есть это каждому свое понимание тоже, каждый себе что-то свое возьмет от карикатуры. Автор является участником многочисленных международных выставок и конкурсов юмористической графики. У него более 20 наград самых значимых конкурсов по всему миру. Он победитель конкурса карикатуры «Укрпошта-2002», получил специальный приз 17-го международного биеннале сатиры и юмора в городе Габрово, Болгария, почетные дипломы конкурса карикатуры в Сеуле, Южная Корея, 2007-2008 годов, член Ассоциации карикатуристов Украины с 2007, член Национального союза художников Украины с 1992 года. Сам художник родился и живет в городе Бердянске. Он оформил 25 книг в издательстве «Веселка» города Киев, «Промень» Днепра и «Стего» Торонто, Канада. Также он активно участвовал в юмористическом журнале «Перец» города Киева. Выставка продлится до 22 апреля. Галина Поляница, Анна Осташ, НТВ Орион.